Всем привет, с вами Костян, мы по-прежнему во Вьетнаме. Сегодня на обзорчике дорогой и довольно, так сказать, проблемный ресторан. Дело в том, что заезжали мы в него уже много-много раз. Много раз он был занят целиком на какие-то, значит, торжества. Много раз он был что-то реконструкция и еще что-то. Сегодня нам повезло его застать открытым, пустым, и нас пустили сюда. Другими словами, если повезет, можно сюда заехать и отведать чего-то хорошего и вкусного, потому что выбор блюд у них достаточно крутой. Это крутой ресторан. Давайте посмотрим, что у них крутого из еды. Небольшая микроистория произошла с салфетками сейчас. Ну, ладно, мое произношение хреновое, но в итоге он понял, что я хочу салфетки, потому что, нам понадобится. Он принес 2 штучки, очень скромненько. Друже бы тут, наверное, наругался сильно на народ. Ну, я надеюсь, хотя бы они бесплатные будут. Все-таки ресторан и так не дешевый, соответственно, ладно. Будем просить дополнительно, если что. А пока что ждем блюд. И первое блюдо подъехало. На самом-то деле первое блюдо должно было быть, конечно же, устрицы. Тем более, что у них написано, что это гигантские устрицы какие-то там. Но ладно. Принесли первое нам, значит, блюдо. Грильный ананас с копчеными гусиными грудками. Если утку мы здесь уже очень много раз пробовали, то гуся не очень-то и много. Может быть, один, типа того, раз. Но гусь какой-то, вот так вот, посмотреть, если размеры кусочков, был-то не особо и здоровый. Вот не знаю, как он субтитры переведет здоровый, Ром. Надо за этим будет проследить, имеется в виду, конечно же, большой. Потому что для меня гусь это такая птица здоровущая, огромная, а здесь грудки какие-то достаточно скромные. Ладно, гусь с ананасом. Вот давайте что-нибудь из серединки, как раз вот эту грудку с вот этим ананасом. Наверное, предполагается, что нужно есть это вместе. Так и сделаем. Стоит это блюдо 139 тысяч. На мой взгляд, единственное, что пока я могу сказать, это то, что грудки маловаты. То есть их размер. Хотелось бы, конечно, чтобы гусь был покрупнее. Ладно. Гусь перебивает ананас. Я бы сказал, даже знаете как? Сначала ананас, потом очень сильный гусь, копчение его, мясо хорошее, нежное, мягкое. Потом снова небольшой кусочек ананаса. И, скорее всего, я сделал правильно, что съел это именно вместе. Отдельно, да, я уверен, что вот давай маленький кусочек, это крайне интересное копчение. Угу. Это здорово, вкусно. Они хорошо сочетаются. Действительно, приятно, хорошо сочетаются. Я останусь при своем мнении. Это вкусно, но маловато. Хотелось бы, может быть, в тех же граммовках, но чтобы кусочки такие вот побольше были. Или бы просто их побольше. Гусь какой-то. Знаете, когда говорится гусь, я не знаю, как у вас, у меня впечатление, что это речь об огромной большой птице. Здесь какой-то гусеночек. Гусена! Из этого, помнишь, мультик-то был? Ром, давай. Вот-вот. Ромка правильно делает. Сначала просто гуся, а потом гуся с ананасом. Как и положено. Сочетание, на мой взгляд, отличное. Гриль ровно такой же, как и в утке, которую мы здесь пробовали. По большому счету, отличие между гусем и уткой, если сравнивать утку, например, в Ханое последний раз, которую мы пробовали, вот здесь обзорчик появится, если кто забыл, то, как сказать, это может быть чуть-чуть по суше. Мне, может быть, утка даже больше зашла. Объясню почему. А ее больше, она может быть подешевле даже, да? Я уж точно не помню, какие там цены были. И, как-то вот так. Может быть, здесь просто гусь такой неудачный. Ладно, Ром, давай. Это просто офигенно. Я удивлен. Во-первых, я удивлен, потому что я боялся ананаса. Я же пиццу с ананасом, например, не очень люблю. А здесь сочетается просто идеально. И насчет
Если сравнивать с уткой из Ханоя, здесь намного вкуснее, потому что там чувствовался аромат жидкого дыма очень сильно, а здесь очень приятный вкус такой получился. Это правда. Насчет жидкого дыма Рома верно отметил, потому что, ну, там это встречалось. Я не скажу, что здесь это поголовно где-то встречается. Здесь это хорошо. Был еще один ресторанчик здесь совсем недалеко, но он, к сожалению, закрылся, поэтому мы вот не можем сейчас сказать, что вот там было здорово. Ну, там было здорово, но сейчас он не работает. Другими словами, хорошо, но маловато. Ну, в таком пафосном месте за 139 тысяч, думаю, что и ладно. Ну и салатик тут какой-то имеется, мазиком сверху полито. Трава як трава с мазиком. И черри. Сойдет. Как блюдо на одного, вполне себе для аппетайзера. Ну, кстати, по цене в 2 раза дешевле, чем в Ханое, поэтому и по количеству тоже. А ты вспомнил, да? Да, там 260 был. 260. Ну, тогда хорошо. Тогда хорошо. Ну вот, наконец-таки появились и грильные устрицы. Ну, почему я их здесь взял? По 2 причинам. Во-первых, у них написано грильные гигантские устрицы. Во-вторых, под сыром. Ну, в принципе, мы в ресторанах, конечно же, уже брали под сыром, и по большому счету сыр был примерно один и тот же. Ну, кое-где, я не помню точно, Ром, где, но где-то нам встретилось, что под хорошим сыром. То есть вот эти 2 причины. Во-первых, проверить, насколько они гигантские, во-вторых, насколько крутой здесь сыр они подают для этих устриц. Ну, с первым они, конечно, ложанули крепенько. Ни о каком гигантизме речи здесь просто быть не может. Это обычный, я бы даже сказал, средне-маленького размера устричка. Почему называют это гигантской? Гигантская — это размером с мою ладонь. Вот если бы такие 2 штуки принесли, вопросов бы у меня тогда не было. Ну, осталась надежда на сыр. Давайте смотреть и пробовать. Подача, конечно, симпатичная. На розовой соли. Уж не знаю, там гималайская это у них или какая, или просто обычная подкрашенная. Ну, судя по фракции, это обычная, которая здесь самая дешевая, они просто ее покрасили. Ну, потому что она не стоит здесь ничего. Ну, ладно, давайте смотреть, как там ноги, сыр и прочее. О-о-о. Слушай, походу сыр-то, смотри, вроде хоть нормального сыра положили. Ну вот как-то так. Расковыряв все. О, вынул. Это, господа, другое дело. Ни о каких обычных стритфудных устрицах, которые здесь под вот этими вот сырками дружба подаются, здесь речи не идет. Это, черт побери, вкусно. Очень солено. Очень свежая и хорошая устрица внутри. Ну да. 129 за 2 штучки. Ребят, претензий ко вкусу не имею вообще никаких. Ну, у вас написано гигантские, ну тогда уж извольте. Ну, потому что это вот обычные устрички, которые здесь подаются обычно по 20-25 тысяч донгов за 1 штучку. Под тем же самым... Ну да, сыр совсем другой, конечно. Не под тем же самым сыром, а под вот этим вот. Но сама устрица, размер должен быть, конечно, больше. Ром, пробуй, это очень вкусно. Это классно, это одна из лучших, значит, устриц, которую мы здесь заказывали. Это можно смело брать. Единственное, что вот я 38-й раз повторюсь, скажу, что, ребята, устрица должна быть крупнее. По всем остальным параметрам просто вот так. Вот у нас некоторые подписчики на канале оставляют комментарии. Типа, Рома рубит правду матку, говорит хрень. А я Роме, наоборот, объясняю, что, Ром, не надо говорить хрень. Надо объяснить слово хрень только другими словами, что конкретно тебе не понравилось в этом. Потому что здесь я могу как описать. Это хороший кусок сыра,
Это достаточно нежный сливочный сыр, неплохая подливочка, свежая устрица. Очень, на мой вкус, соленая все вот это содержимое, потому что устрица сама по себе соленая. Сыры здесь, очевидно, выбрали тоже не самые, как говорится, сладкие, довольно соленые. Единственная претензия у меня это к размеру. А теперь вот говорит Роман. Здесь все идеально, за исключением того, что это микроустрица. Ну, то есть добавить особо нечего, да? Да, здесь и сыр вкусный. И, мне кажется, здесь даже 2 сыра. То, что Да, они... здесь 2 сыра, я же говорю. Ну я вот прослушал. Ну, Засмотрелся. твердый и подливочка вот эта. Да-да-да. Вот. И подливочка прикольно, они смешали реально с какими-то специями, с травами, очень круто. И сверху как будто бы огнем вот так вот запекли другой Ну, сыр. это очевидно, да. Очень круто прям вообще, замечательно. Ну, это однозначно и лучшие устрицы, которые мы здесь пробовали. Ну, ребят, либо тогда убирайте из названия гигантские, либо подавайте гигантские. А так, это 10 из 10, да? Да. Ну и все, едем далее. Давай, фламбе. Первый раз они немножко с фламбе ложанули. Теперь я сам сделаю фламбе. Так, ветер, рановато. Ну, маловато. Маловато алкоголя, что-то у них слабоватенько. Ну, с фламбе кое-как разобрались. Короче говоря, суть в чем? На открытой местности, когда ты делаешь фламбе, есть 2 варианта его сделать нормально, красиво, если у вас прям, ребят, это должно происходить на столе. Первое. Вы льете, ну, побольше, значит, алкоголя и зажигалкой чиркаете. Тогда да, тогда у вас, значит, все получится, все хорошо. Второй вариант. Вы берете длинную вот эту вот для плиты поджигалочку, зажигаете ее здесь конкретно и прям рядышком льете. Тогда у вас тоже, в общем-то, все получится. Потому что если у вас 30 грамм алкоголя, вы сюда вылили, у вас сильный ветер, у вас моментально это все струей ветра уносит и поди подожги. А даже если ты поджег, то это где-то здесь вот сгорает и, конечно, никакого фламбе не получается. Ну и Господь с ним. Самое главное, что это олень. Давайте его пробовать. По поводу количества мяса. Ну, в принципе, выглядит неплохо. Болгарский перец в наличии. Слушайте, ну, блюдо неплохое. Мясо имеется, овощички есть. Ну да, тут докопаться... Да не до чего. Давайте вот так вот. Кусочек хороший. Как вы, наверное, уже поняли, у нас слегка нарушилась уже, да не слегка, а полностью нарушилась уже очередность, которую изначально я заказывал подряд. И говорю, ребята, приносите вот так вот подряд блюда, как мы заказывали. Ну, ладно, как пойдет, так и пойдет. Олень. В меру жесткий. Это вкусно. Я бы даже сказал, это на 75-80% вкусно. Из максималки, которая только возможна. Это и травы, это и хороший гриль. Небольшая сладость. Ну, кому-то не зайдет, но здесь, по-моему, она в тему. Она хорошая. Она небольшая. Приличные кусочки мяса. Болгарский перец очень в тему. Угу. Очень подходит. Да вы знаете, у меня вопросов нет. Прекрасное, вкуснейшее блюдо. Само собой, как вы видите, никаких косточек, то это вырезанное мясо и так далее, и так далее. На одного замечательное блюдо. Стоит оно 149 тысяч, что я считаю для ресторана очень даже хорошо. Роман, как говорится. Что ж, Роман, есть ли что добавить? Потому что, ну, у меня кроме восхитительных эпитетов, в общем-то, нет. Ну, суховато. Это если придираться, честно говоря. Ром.
Ну вот по вкусу вкусно, и мясо довольно-таки мягкое. Тебе сейчас скажу, а по сути, да, вот это все, Но да. смотри, из-за того, что оно довольно-таки сухое, мне бы хотелось, чтобы была какая-нибудь еще дополнительная подлива. С тем же самым вкусом, вот, который в блюде задан. Соус. Да, соус или подлива какая-нибудь. Да, да, да. Вот Рома верно в данном случае отметил, тут я с ним полностью соглашусь, потому что у нас до сих пор, между прочим, к блюдам, либо просто на столе, салфетки мы просили отдельно, их не было на столе. Каких-либо соусов на столе, знаете, как обычно стоит набор, ничего такого нет. Соусов какие-либо к блюдам, либо просто на столе, опять же, ничего вот этого нет. Это да, это верно, это стоит отметить. Это, ребят, небольшой косячок. По поводу самого же вкуса, ну это отличное мясо, замечательное сочетание трав, специй и всего. Здесь шеф определенно знает, что он делает, но я бы ему посоветовал следующее. Дружище, вот какой-нибудь демиглясик бы еще. Вот сюда, плошечку, и тогда бы ты до конца был бы стопроцентный шеф. Ну а мы едем далее. До этого не докопаешься. На одного так и вообще замечательно. Да. И теперь у нас тушеный страус с 5 специями. Принесли его на огромной каменной тарелке, которая вообще неподъемная. И, господа, у нас первый соус. Но только как-то он не очень понятно. Но вы все прекрасно знаете и видели. Это черный перец со всяким. И, соответственно, дольку лайма можно выжать. Только, черт побери, это уже и так самодостаточное блюдо. Да, я понимаю, багетики как раз здесь все в тему, это здорово. И вот этот соус не очень понятно для чего. Ладно, хорошо. Видимо, они услышали, что мы ругаемся про соусы и решили принести. Не знаю, хотя не уверен, что они понимают русский. Давайте посмотрим, что здесь-то. Страуса-то много хотя бы. Базилик, это хорошо. Морковка, может быть, картошка. Не, ну, мясо, скажем так, встречается. Ну вот приличный кусок. Давай так. Ну, в целом, страус имеется. Ну да. То есть не то, что одни овощи, вроде мяса есть. Ну да, да, нормально. Саид. Тарелочка красивая, вопросов нет. Но вот тот кусочек, который я наколол, я вам хочу показать. Ну, ребят, ну что это такое? Ну, серьезно. Ну, вот. Ладно. Ну, отвалилось. Хотя бы мягкое, похоже. Это вкусно. Неплохо. Лемонграсса много. Я бы сказал, даже очень много. Но Рома тут заранее сказал уже, что он слышит аромат, и это не 5 специй. И я с ним согласен. Это не те самые 5 специй китайские, хотя здесь никто, честно говоря, на это и не намекал. Но обычно все-таки, когда пишут 5 специй, это подразумевается те самые китайские 5 специй. Может быть, здесь их и 5, но только это не те самые. Вкусно? Да. Ну давай, перед тем, как вот эту вакханалию устраивать, Ром, попробуй. Я скажу так, это достаточно обычная штука, которая здесь подается много где. То, что это страус, я, честно говоря, не сильно-то и прочувствовал. Мясо, як мясо. Ничего особливого. В этом плане, да можно любое другое мясо ровно так же вот с картошкой, морковкой приготовить. Да. И ничем это отличаться не будет. Все-таки, знаешь, вот мне кажется, для каждого вида мяса хотелось бы определенное какое-то, значит, подчеркивание. Вот для говядины, значит, одно. Для свинины, ну, допустим, вот те же самые китайские 5 специй. Ты приезжаешь в экзотическую страну, ты пробуешь страуса. Но здесь нет вкуса страуса, здесь есть вкус просто обычного мяска. От говядины ты сильно это, честно говоря, не отличишь.
Мясо, как вы видите, порезано достаточно неаккуратно, то есть какие-то вот прожилки, все вот это вместе туда тебе свалили, потушили и ладно. 159 тысяч. Нет, блюдо вкусное, ничего сказать не могу. Но чтобы ты понял, что ты ешь страуса, не знаю. Ну, потому что индейку уже можно отдельно подать, курицу можно отдельно подать. Не знаю, перепелов уже тоже делают отдельно. И, соответственно, чтобы ты понял, что к чему. Та же утка, тот же гусь. А что страус-то вот так вот, что ты не поймешь, что ты ешь? Зачем? Закоптите страуса. Сделайте вот у вас копченый страус, и тогда ты такой, ну, может быть, поймешь, что к чему. Ну, я вот как и думал изначально, когда я аромат вот услышал, это стандартный рецепт вьетнамского карри. То есть любое мясо туда положи, будет одно и то же. Да. Это вот, да, спасибо, что вот действительно Рома... Мне кажется, перепутали. Возможно, это и есть вьетнамский карри, а нам... Нет, подожди, ну написано-то. Давайте. Может, перепутали. Давайте будем честными. Ну вот, смотри. Вот она, верхняя позиция. Тушеный страус с 5 специями. 159 тысяч. А там ниже есть тушеный страус карри? Дальше идет говядина, потом курица, потом то, что мы еще заказывали, дорогущее, придорогущее. Это вот у нас после этого будет последнее блюдо. Ну нет. Тогда я не понимаю, что происходит. Альтернативы-то, понимаешь, нету. Это вот у них называется 5 специй. Ладно, не буду. Итак, достаточно. Мы уже сидим, ждем следующее блюдо. Я вот даже вернул назад вот это карри с страусом. И хочу сказать, это вкусное блюдо. Хорошее, вкусное блюдо. Это вот местный тот самый карри, который не до карри, конечно же. То есть никакого отношения к настоящему не имеет. Это по-местному сделано. Претензия у меня следующая. Это не 5 специй, это не вкус страуса. И, то есть, название тушеный страус с 5 специями полностью не соответствует этому блюду. Может быть, это мясо и страус, но я не берусь сказать. Потому что здесь может быть что угодно, хоть свинина, хоть еще какая-то штука. Ну ладно, курицу бы я отличил, но это может быть хреновая говядина, например, и так далее. Хреновая в плане, а? Мне вообще показалось, что это говядина. Ну вот на какую-то говядину похоже. То есть, понимаешь, то, что они там вот нам принесли, да черт его разберет, короче. И вот это основная претензия. То есть тебе принесли какую-то вот такую мешанину, как бы, и сиди, ешь. Так, ребят, это вот сейчас у меня ролики выходят уже с вьетнамскими, с английскими субтитрами. И, соответственно, вот не исключено, что и этот ролик будут смотреть менеджеры или там даже хозяин этого ресторана. Ребят, ну вы делаете блюдо, чтобы человек понимал, что он ест страуса, что он ест его с 5 специями. Потому что здесь я этого не понимаю. Это блюдо нужно однозначно менять. Хотя оно и вкусное. Вот оно и финальное блюдо на сегодня. Самое дорогущее, естественно, набор мяса грильного. Как у них написано, для всех. Ну, то бишь, типа поделиться на столе. Ну и что ж вы думаете? Здесь присутствует тот самый гусь с ананасом. Когда я заказывал гуся с ананасом, а после этого заказывал вот этот набор, я у официанта спрашиваю: дружище, а вот в этом наборе гусь с ананасом есть? Просто я бы тогда вместо гуся выберу другое. Переводил, спрашивал через переводчик. Нет, все нормально, все хорошо. Его там нет, там другие виды мяса. Вот. Главная претензия сегодня, честно-то говоря, у меня, ну помимо там, ладно, парочки блюд, это официанты. Во-первых, они куда-то потерялись. Во-вторых, они, ну, я не знаю что. Но они не слушают тебя, они не воспринимают тебя. С ними что-то нужно делать. Господа хозяева этого ресторана,
Ребята, с официантами нужно что-то делать. Так дела не делаются. Это плохо. Говядина, свинина, гусь. Да, тарелка хорошая, богатая, стоит 519 тысяч донгов. Бамия погрилена, овощички, ну, красота, какие-то кусочки морковки. Неплохо. Мягкая, приготовленная. Нет, вопросов нет. Я, кстати, вспомнил, я у него спрашиваю, какие виды мяса здесь присутствуют. Он мне говорит, ну там говядина, свинина, морковка. Я такой, что? Ладно, давайте пробуем. Давайте с говядинки начнем в середине. Ну тут, ладно, о прожарке тут, конечно, говорить не стоит. Хотя вроде так и не совсем сухая подошва. Ну, сразу и с соусом. Кстати, в этом блюде соусы есть. Мягко. Вы знаете, я тут слегка побрызгал негативом, но надо сказать, что говядина неплохая. Достаточно мягкая. Соус тоже интересный. О прожарке, конечно, речи нет, но хотя бы это не подошва. Это вполне себе симпатичный кусок мяса. Я бы, конечно, предпочел более нежную прожарку, но в том числе и это сойдет. А вот овощи прям хороши. И я объясню почему. Они подсолены. Они остались и хрусткие, и в то же время мягкие, и они подгрилены. И вот здесь спаржа. А вот за овощи отдельный респект. Это классно и здорово приготовленные овощи. И я бамию одну еще тоже съем. И бамия хороша. Теперь свинья. Такое впечатление, что прожарка свиньи чуть меньше, чем говядины. Ну ладно, ладно. Нормально. Хорошо здесь все. Очень даже неплохая. Вполне нейтральная. Без особого вкуса. Свинина. Я даже не знаю, что за кусочек, конкретный вырез, потому что здесь и жирка немножко, и мясо такое. Это, знаете, что-то типа карбонат с жирком. Неплохо. Вот этот соус еще попробуем. Сладкий, капец. Ладно, этот соус на любителя, этот более наш традиционный, обычный. Вы знаете что? Ну, если с грудкой, я уверен, все то же самое. Ну да, с ней все в порядке. Вот к этому блюду у меня претензий нет. Как к блюду? У меня есть претензии, конечно же, к официантам. Но это вы сегодня уже поняли. Да здесь все хорошо и вкусно. Действительно, берешь эту тарелку, ставишь на середину стола, когда ты пришел с народом покушать, с друзьями, с родными. И здесь все приготовлено хорошо. Говядина мягкая, неплохая. Ну, по поводу прожарки, ну, теперь вот вы можете знать, если судьба вас доведет до этого места, можете сказать, что говядинку, значит, прожарьте поменьше. Свинья, да и так хороша, неплохое. Ну, а по поводу, значит, наличия здесь гуся, ну, ясное дело. Потому что в этом блюде нет ничего плохого. Здесь все здорово сделано. Овощи, да вообще выше всяких похвал. Ну, ладно. Будем подводить итоги, я еще что-нибудь скажу. Роман, ну вот мы с Ромой попробовали, соответственно, и соусы, и мясо. Да все с этим блюдом хорошо. То есть вот это
мясной интересный соус с перцем, с черным, еще какие-то там вкрапления имеются. Мне понравился, действительно хороший. Это сладенький, похоже, маракуйевый соус, тоже очень хорошо. Здесь и семечки какие-то. В общем-то, нежный, сладкий, хороший соус. Что по поводу наполнения, да я уже, в общем-то, выше все говорил. Ром, теперь. Ну, сначала по поводу соуса. Соусы отличные. Да? И особенно вот тот, который ближе к тебе, он к утке замечательно подходит. Который кисло-сладкий вот этот, на маракуйю Да, похож. он сладенький, да. Насчет говядины, вот здесь, конечно, для меня разочарование, потому что очевидно, что говядина шикарная изначально и довольно-таки Мягкая. толстый кусок. Могли бы сделать прожарку более интересную, чем вот эту вот. Но опять же, здесь вот в чем проблема. Потому что у них по-вьетнамски там написано, что говядина, еще что-то. Официант нам сказал в общих чертах, что это блюдо из себя представляет. Но, честно говоря, ни о каких прожарках и так далее речи не шло. То есть никто, естественно, не спрашивал, в какую прожарку вам делать говядину. Ну, ладно. Что ж, подведем итог. Потому что здесь есть о чем сказать. И прежде всего, конечно же, это касается персонала. Вы знаете, наверное, у меня сегодня к этому ресторану было слишком много ожиданий. Дело в том, что мы пытались сюда заехать и сделать обзор на протяжении, наверное, 2, а то и 3 месяцев примерно. И каждый раз, когда мы сюда с Ромкой приезжали, нам пафосно отказывали. Прям вот просто вот так вот, типа, уходите, уходите, у нас тут все снято, это не про вас вообще, вы зачем сюда приехали и так далее. То есть вот парковщики плюс официанты тут, которые стояли, соответственно, я думаю, ну, наверное, крутое место, раз такое дело. И сегодня, когда мы сюда приехали, я был в ожидании. По итогу оказалось вот то, что вы видели. Ну, хорошо, блюда вкусные, блюда неплохие, можно даже сказать, не очень-то и дорогие. Ремонт красивый, у них замечательный туалет. И да, я об этом иногда в конце ролика говорю, что ванная комната, туалетная комната у них очень неплохая, а у кого-то прям хреновая. А здесь даже есть кнопка неожиданности. Но тот самый пафос этого ресторана моментально улетучился, когда я познакомился с местным сервисом. То есть люди, официанты, которые тебя обслуживают, они как везде. Они как в обычных забегаловках. Ты пришел, тебя, значит, обслуживают, посадили, рядышком, значит, стоит, что-то готов тебе принести, что-то унести, но это продолжается в течение 5, максимум 10 минут. После этого официант у тебя улетучивается, и ты сам себе предоставлен, и ты делай, что хочешь. Ты сделал заказ, и как бы на этом все. Ну, ребят, ну это никуда не годится, если вы хороший ресторан с богатым меню, там, с красивым ремонтом, у вас действительно симпатичный антураж, здесь вопросов нет. Ну, как так-то? Ну, мунштруйте своих, значит, работников. Ну что это такое? Это вообще никуда не годится. Я, будучи приученным к нормальному европейскому обслуживанию, негодую, абсолютно негодую. Ну а по поводу блюд, претензии заканчиваются, наверное, единственное на блюде со страусом. Ну, потому что там, в этом блюде можно подать что угодно. Я все-таки считаю, если вам приносят какую-то экзотическую птицу, все-таки она должна быть приготовлена так, чтобы подчеркнуть эту самую ее экзотичность. В остальном претензий к кухне нету. Персонал прежде всего. Ну а с вами был Константин, для подписчиков Костян. Всем пока. А, нет, салфетки мы пока поэкономим, а то вдруг у них тут еще и салфетки за отдельную плату. Bluetooth mode. USB driver mode.